Ливи 2.0 представляет. Всем привет, ребята! Вы на канале Levi 2.0 Gaming Channel, и с вами я, Леви. Да, мы сегодня продолжаем играть в метельку. Да, давно ее не было. Шучу. Итак, ребятки, я немножко хотел поиграть за кадром, но передумал. Вот, пришлось переигрывать заново, потому что я игру удалял. Вот, поэтому не обращайте внимания на такой разброс инвентаря, потому что немножко выглядит по-другому. Ну, в общем-то, ладно. Поехали. Так. Да, тут надо выполнять кое-какие задания, все такое. Ага. Так, пароль у нас... Так. Это север, запад, восток, юг. Так, закрыть клетку. Ой, клетку. Север 5. 7. 9. 3. Да. 5, 7, 9, 3. Так. 5, 7, 9, 3. Ух ты ж. Отлично. Неплохо так я разбираюсь в частях света, да? Главное, чтобы он не спалил, что я хожу. А я очень шумно хожу. Ну, в смысле, можно же винты отпилить и все. Проще будет. Блин, оповещение не вовремя пришло. Так, ладно, цепочку хотя бы. Ну, можно же распилить, она металлическая. Болт, говорю же, можно распилить все это дело. Ну, хотя бы так. Может, как-то разбить зеркало, добить его. Да, ничего не понятно. Пока дверь закрою, наверное. А, стоп. А, ну да, в любом случае. Мне нужен вот ключ. А с этим делом будет немножко проблематично. Так. Дверь закрыть. Отключить. Может, скобу как-то спилить. Ладно. Вернем пока это дело на место. Ты что присел-то? Так. Такс. Что-то мне это дело не нравится. Да, у меня до сих пор новогоднее обновление. Так что сильно это не ругайтесь.
А, опаньки, я, кажется, что-то нашел. Ну, это маловероятно. Ну, нажмись. Ну, откройся. Ладно, не хочет, как хочет. Почему я не могу подобрать веревку? Так, что делать дальше-то? Дальше я не знаю, что делать. Придется пошуметь. Похоже. Угу. Нет питания. Лифт. Черт! Кто это там шумит? Главное, чтобы он меня не заметил. Закрой. А, он заметит. Ну, мне хана, ребятки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Нет, блин, она упала сама. Так, понятно. Так. Это лично. Я сбежал пока что. Ну почему? Ну почему так-то? Он же может распилить ножовкой. Вот дурак какой-то. Я еще и призрак, зашибись. Я не понимаю, что тут делать-то, как там. Ля. Ну я и тупой, конечно. Да уж. Не, реально. Что-то не могу найти ничего подходящего. Да что ж такое? Я не могу понять. Мне нужна какая-нибудь фиговина, чтобы ключ гаечный достать. Ладно, придется использовать подсказку. Угу. Соответственно, надо открыть дверь.
Понятно. Угу. Нет, нет. Кто это там шумит? Так, теперь валим. Да двигайся ты. Дверь закрыть. Отключить. Быстрее. Я спрятался. Так, погоди-ка. Да вроде ничего не видно. Ты чё? Дурачок, что ли? Что-то здесь не так. Почему? Все отлично. Видимо, показалось. Естественно, показалось. Так, он ушел. Зашибись. А теперь, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, и что этим отверткой мне делать? Достать я ее достал. Это понятно. А нафига? Нафига ровным счетом мне отвертка? Не, реально, нафига она мне? И с ее помощью я не смогу отключить. Ну хотя... Попробуем. Угу. Ну, иди. Попробуем что-нибудь открутить. Ну-ка. Опа. Да, я таки нашел, что мне нужно. Ага, еще и кусачки. Зашибись. Не закрыть, понятно. Ну, кусачки наверняка для цепочки. Да. Да и аванга просто. Гвоздодер. Наверняка для... ну наверняка для этого какого? Для гаечного ключа. Ну... чтобы взять другую часть кирки. Ух ты ж. Что вовремя. Так, повесили обратно календарь. Теперь собираем кирку. Ну, ложись. Часть А. Часть Б. Ложись. Забираем кирку. Блин, жалко нельзя перемещать предметы в инвентаре. Ну это ладно. Это мы допустим. По идее, пилкой по металлу можно же болт отпилить. Или нельзя? Ну ладно. Присядем. Угу. Ага. Я понял. До меня доперло только что он сделал. Так, а нельзя как-то его обратно закрутить? Ну и как бы то неожиданно не было, то над этим видео работал не только Леви, но и монтировалось оно каналом Геймпас, то есть создано при поддержке нашего Геймпаса. Всю информацию вы сможете найти по ссылочке в описании, которую Леви обязательно для вас оставит. Ну и конечно же подпишитесь на канал как бы партнерства и не забудьте подписаться на основной канал Леви, там будет много годноты.